Здравствуйте, на телеканале БСТ. Время подвести итоги недели. В студии Элина Насырова. И вначале коротко о главном. Указ о дополнительных мерах поддержки учителей, деловые встречи и неожиданные знакомства. На неделе Ради Хабиров совершил рабочие поездки в Ишимбай, Агидель и Благовещенск. Флагманский лицей в системе общего образования Башкортостана. Наша задача – собрать со всей территории республики самых одаренных детей. Глава региона дважды посетил строительную площадку Республиканского математического лицея-интерната. Республика Башкортостан. Победителями стали 5 проектов. Громкая победа! Стерлитамак, Туймазы, Благовещенск, Янаул и Салаватский район стали победителями всероссийского конкурса лучших проектов создания комфортной городской среды. Самая главная профессия в мире. Учителя Башкортостана подвели итоги своей работы и наметили планы на новый учебный год в рамках августовского педсовета, который прошел в Ишимбае. В работе форума принял участие и глава республики Ради Хабиров. Одна из основных тем – указ президента о повышении престижа учителя. С теми, для кого это не просто профессия, а призвание, встретился наш корреспондент Азат Садриев. После летних каникул не все ученики Ишимбая узнают свои школы. В рамках госпрограммы из 22 объектов образования города 11 получили новую жизнь. До начала августовского педсовета Ради Хабиров вместе с гостями посетил один из них. Пройдем в школу, покажем. Очень рад вас видеть. На капитальный ремонт и модернизацию материально-технической базы школы номер 19 было выделено свыше 115 миллионов рублей. Строители обновили крышу, фасад, окна, входную группу, внутренние помещения, системы отопления, вентиляции и водоснабжения. Особое внимание обратили на вопросы безопасности и оборудования учебных классов. Учусь с 1 класса в этой школе. В целом я могу сказать, что школа очень сильно поменялась. Намного интереснее стало учиться. Даже как вообще вся школа заиграла новыми красками, как будто бы в новую школу поступил. Нет такого ощущения, что я здесь раньше учился, но даже не особо верю, что это моя школа. Во время общения с учениками Ради Хабиров поинтересовался, куда они планируют поступить после получения аттестата. Большинство выбрали УУНИТ и другие ведущие башкирские вузы. То есть там заканчиваетесь, домой возвращаетесь, работа здесь самая разная будет. Мы еще кое-что здесь поправим в Ишимбае, кое-что построим. Получить среднепрофессиональное образование с перспективой трудоустройства на предприятиях топливно-энергетического комплекса можно и в родном городе. В новом учебном году почти 2000 студентов Ишимбайского нефтяного колледжа будут осваивать востребованные специальности по очной и заочной формам. Полученные теоретические знания они смогут закрепить на практике на полигоне добычи нефти и газа. Знаете, пока сам руками не попробуешь, никто ничего не научится. И поэтому мы с ними проводим полностью, как запускает станок-качалка, как этот АГЗУ, как с ним работать. Ради Хабиров обсудил с руководством учреждения планы по его дальнейшему развитию. В следующем году колледж планирует подать заявку на участие в федеральном проекте «Профессионалитет» нацпроекта «Молодежь и дети». При поддержке республики и индустриальных партнеров будет сформирован современный образовательный кластер. Мы сюда решили сделать такой один из мощнейших колледжей для топливно-энергетического комплекса нашей республики. Мы сейчас профессионалитет подадим, там федеральные деньги придут, объединим 2 федеральные программы, общежитие это, наши деньги дадим. В республике стало доброй традицией перед началом учебного года передавать в школы новые автобусы. Не отошли от нее и на этот раз. Обновление автопарка продолжается на постоянной основе. Водители получили ключи из рук главы региона.
прошлом году республиканским образовательным учреждениям было передано 207 школьных автобусов. В этом году ожидается поставка еще 69 таких машин. Все они соответствуют современным требованиям безопасности для перевозки детей. Очень удобные ремни безопасности. Есть на каждом сидении есть кнопка общения с водителем. Система ГЛОНАСС. Есть связь с МЧС. Башкортостан всегда грамотно и в установленные сроки реализует все взятые на себя обязательства в части строительства новых и модернизации уже существующих образовательных учреждений. Об этом до начала пленарной части сказал статс-секретарь, заместитель министра просвещения России Андрей Корнеев. На федеральном уровне реализуются многочисленные программы, которые поддерживают систему образования в регионах. Это и капитальный ремонт, и строительство образовательной инфраструктуры. Мы учитываем, как предыдущие проекты были реализованы, не было ли задержки в строительстве и в модернизации образовательной инфраструктуры. Эти все факторы влияют на дальнейшее передачи грантов соответствующих. И в этом Республика Башкортостан справляется на отлично. Ключевым событием стало республиканское августовское совещание по образованию. В нем приняли участие учителя и директора школ со всего Башкортостана. Ради Хабиров первым делом поблагодарил педагогов за их непростой труд и за ту любовь, которую они вкладывают в детей. Глава региона также уделил особое внимание возведению новых учебных заведений. Среди наиболее масштабных проектов – строительство в Уфе республиканского математического лицея-интерната. В этом году также достроили 4 новые школы, в том числе самую большую в ПФО на 2200 мест в Уфимском микрорайоне Кузнецовский затон. До конца года начнут работать еще 4 учебных заведения, в каждом из которых будут учиться по 1225 человек. Республика входит в число лучших регионов по целому ряду показателей. Мы занимаем первое место в ПФО и третье в стране по количеству оснащенных школ. Это очень хороший показатель. Достаточно большое количество оборудования к нам идет. Вот следующее меня всегда очень радует. Не всегда, когда мы этого добились, мы вошли в пятерку по числу участников заключительного этапа Всероссийской олимпиады школьников. А по ее результатам 78 ребят стали победителями и призерами. Не было такого раньше. Мы в пятерке по олимпиадам и движению страны. Это очень хороший показатель. В рамках августовского педсовета Ради Хабиров вручил государственные награды и присвоил почетные звания педагогам республики. Среди тех, кто поднимался на сцену под аплодисменты, были и учителя главы Башкортостана. Я в то время преподавал, то есть вел уроки физкультуры и военного дела. Был замечательным молодым человеком, активным, был командиром именно в классе по военной части. Главная тема педсовета – июльский указ президента об особом статусе учителей. Документ подразумевает обеспечение благоприятных условий для профессиональной деятельности педагогических работников. Престиж профессии педагога, уровень заработной платы, механизмы социальной поддержки сегодня очень-очень важны, потому что как бы мы не оснащали наши учебные заведения, не строили школы, если не будет учителя, то все теряет смысл. После августовского педсовета глава Башкортостана также подписал указ, в который вошли региональные меры по повышению престижа профессии учителя, в том числе учреждение для педагогов новой государственной награды. Это как комплекс мер, который направлен именно, это не материальная поддержка, хотя там есть вещи такого материального характера. Ну, например, чтобы учителя могли в первоочередном порядке детей своих отдавать в садики, они же учителя. Или, например, полный доступ, соответственно, ко всем цифровым ресурсам, которые есть. Это возможность постоянно повышать квалификацию, проходить переподготовку. Это тоже их гарантии должны быть. Ну и в целом повышение престижа. Я говорю, задача этого, это же президентский указ, мы в развитии президентского указа. Это, я говорю, у учителя священная миссия. 1 сентября за школьные парты сядут около 500 000 ребят, среди них более 40 тысяч первоклассников. Ради Хабиров поручил главам администрации городов и районов уделить особое внимание подготовке к новому учебному году детей, участников специальной военной операции и обеспечить их сопровождение на торжественную линейку. Азат Садреев, Шамиль Каримов, Виктор Демидов. Итоги недели. Ишимбай. И на неделе Ради Хабиров дважды посетил строительную площадку Республиканского математического лицея-интерната в Уфе.
Первый раз глава Башкортостана раскритиковал чиновников за неготовность к выездному совещанию. Во время повторного визита он все же заслушал доклады ответственных лиц. Учебное заведение будет готовить будущих лидеров в области математики, информатики и программирования. Какие условия для этого создадут и как будет проводиться отбор будущих лицеистов в нашем следующем материале. Этот блок мы в январе начали, сегодня уже технические работы ведем. Утренний туман не помешал главе Башкортостана детально рассмотреть этапы строительства одного из крупнейших лицеев не только республики, но и Поволжья. Общая площадь образовательного учреждения более 24 тысяч квадратных метров. Объект, возводимый в рамках национального проекта «Молодежь и дети», станет флагманом системы общего образования Башкортостана. Сейчас на данном этапе у нас возводится 4 блока. Соответственно, получается, к осени, к октябрю планируем выполнить полностью укупорку здания, подать тепло и приступить к отделочным работам. В шестиэтажном здании разместятся современные учебные помещения, жилые блоки, спортивная зона, столовая, библиотека. Вопросы у главы республики возникли, когда перешли к обсуждению концепции будущего математического лицея. Радия Хабирова возмутила то, что участники совещания не погружены в детали проекта и не могут ответить на элементарные вопросы о количестве спортивных залов и о том, поскольку учеников будут жить в спальных комнатах. От комнат мы считаем, сколько детей живет в них. Одно дело 4 живет, другое дело 2 живет. Это разные вещи. И вообще, говорит, сам жил, нет. Ну, поэтому это надо понимать. Залы, я поспрашиваю, мне пришел краски, пришел показывать. Какие краски? Мне нужно понять. Вот это надо понять. Давайте, работайте. Спустя 2 дня глава республики вновь посетил строительную площадку, и к тому времени ответственные лица провели работу над ошибками. Математический лицей, улица Менделеева. Мы реконструируем существующее старое здание. Формируется блок атриума, блок жилой, блок учебный. Башкортостан является лидером в стране по доле школьников, которые сдают ЕГЭ по профильной математике. Этот предмет выбирают 40% выпускников республики. Лицей, рассчитанный на 360 ученических мест, примет одаренных детей с 6 по 11 классы со всего региона. И отбор будет строгим. Наша задача – собрать со всей территории республики самых одаренных детей, обучить их, поднять их уровень еще выше, ну и, соответственно, такую математическую элиту республики и страны создавать. Потому что понятно, что по окончании этого там здесь будут стабальники, победители олимпиад, значит, они будут поступать по всей стране в вузы, и российские, и в наши вузы. Поэтому вот мы такую большую математическую интеллектуальную элиту здесь формируем. Наша цель педагогического сообщества и команды республиканского математического лицея-интерната имени Башира Рамеева создать условия для того, чтобы мы уже отбирали детей. Для того, чтобы дети, родители уже понимали, что такой математический лицей в следующем 27 году начнет работать. А для этого мы уже с 1 октября должны запустить олимпиаду, которую мы планируем назвать «Путь к РМЛИ». А чтобы лицей-интернат стал флагманским, необходимо создать сильное ядро педагогического коллектива. Ядро команды мы видим в том, что сейчас наша республика находится на подъеме в олимпиадном движении. Мы понимаем, что наши тренеры показывают хорошие результаты и планируем около 70% тренеров сборных преподавателей Республики Башкортостан непосредственно должны работать в нашем математическом лицее. На данный момент рабочие проводят усиление несущих конструкций, обустраивают кровлю, монтируют сети электроснабжения и воздуховоды для вентиляционной системы. На строительство выделили 3,7 миллиарда рублей, из которых 2,3 миллиарда федеральные средства. Построить математический лицей просили сами учителя. С этим вопросом Радий Хабиров обратился к президенту России Владимиру Путину. Глава государства поддержал проект. И первый кирпич заложили 7 августа прошлого года. Это моя мечта вообще, я хочу сказать, что вот такую школу построить, потому что огромное количество талантливых детей в республике, система отбора их не работает, и поэтому они так выборочно где-то разлетаются, а тут мы их соберем, потом они, тут и наставничество будет, тут и такой особый мир будет, и поэтому это особое событие.
Математический лицей-интернат станет вершиной школьного образования, кузницей кадров для науки, а партнерами РМЛИ будут ведущие башкирские предприятия и вузы, межвузовский студенческий кампус, школа 21 Сбера. Выпускники смогут заключить договор о трудоустройстве и устроиться на работу сразу после получения высшего образования, укреплять технологический суверенитет страны, развивать приоритетные отрасли экономики Башкортостана. Поэтому и на этапе строительства мелочей быть не может. Азат Садреев, Артур Ханов, Родион Матвеев. Итоги недели. Уфа. В Агиделе реконструкцию Дома культуры «Идель» возобновят в следующем году. Обновление единственного в городе культурно-досугового центра остановилось 2 года назад. На неделе Ради Хабиров с рабочей поездкой посетил северо-западный город. А вот на других ключевых объектах, как социальных, так и культурных, работы идут полным ходом. Руководитель Башкортостана встретился с садоводами, волонтерами и активом институтов гражданского общества. Подробности в сюжете Динары Таймасхановой. Как дела у вас? Хорошо. Хорошо? Ну так вообще-то неплохие помидорчики, да? Да, очень красиво. Стараемся. Стараетесь? Первыми Ради Хабиров поприветствовал агидельских бабушек. На торговлю они выходят в 7 утра. Помидоры, лисички, яблоки – только натурпродукт. Глава республики приобрел у садоводов овощи домой. Мимо пройти сложно, в магазинах такое не купишь. Раньше пенсионерам приходилось торговать под открытым небом. К слову, такие площадки начали создавать по поручению Радия Хабирова с 2022 года. Сейчас их по республике больше 300. Все бесплатные для садоводов. Да, мы там сидели на бетоне. На бетоне сидели. Сейчас там очень удобно. Просто доделывать надо. Спасибо, что это придумал нам. Беспокоились о нас. Очень даже спасибо большое. Следующая точка – многофункциональный центр семейный. Под одной крышей здесь работают сразу 11 служб. От соцзащиты до центра занятости, филиалов фонда «Защитники Отечества». Артур Алидинов – ветеран СВО. Служил по контракту, выполнял боевые задачи. Теперь он ставит их себе в мирной жизни. Подал документы с желанием начать собственное дело. Все помогают в полном плане, в полном объеме. Здесь у вас квартира, да, или дом здесь делают? Здесь, с родителями. С родителями, да. Это, да? Да, если помощь какая нужна, вы координатор, вышка, как координатор, да? Да. Конечно, надо сейчас прецизироваться, не бросать это дело, разумеется, и так далее. Так, особо не набегаешься. Спасибо большое. Давайте. Удобно, по сути, формат единого окна. Глава Башкортостана осмотрел обновленный в конце декабря 2024 года кадровый центр «Работа России». Он приобрел совсем иной вид после ремонта. Комфортнее стало и посетителям, и сотрудникам. Хотела бы отметить, что по сравнению с прошлым годом, с текущим периодом прошлого года, у нас уровень безработицы снизился на 25%. Если в прошлом году он составлял 71 человек, то сейчас вот у нас 54 человека. Этот талисман приносит удачу нашим солдатам. Я хочу, чтобы вам тоже дарил удачу. Трудолюбивыми руками этих женщин сплетено 5 километров маскировочных сетей, отлито больше 2500 окопных свечей и отшиты сотни антидроновых плащей. Руководитель республики поблагодарил волонтеров за их ратный труд, получив взаимное тепло в ответ. Глава Башкортостана также посетил парк Волны Агидели, где он встретился со спортсменами. Пространство быстро стало точкой притяжения горожан. Общественное пространство Волны Агидели – одна из первых территорий в республике, преображенная благодаря программе формирования комфортной городской среды. Сейчас, конечно, таких территорий в регионе много. Уникальность этого пространства в том, что это единая система, однако она разделена на 4 зоны. Есть и музей под открытым небом, сад, детские площадки. Важно, что эта территория смогла объединить вокруг себя жителей разных возрастов.
А этот проект можно назвать ахиллесовой пятой города «Дом культуры Идель». Его реконструкция идет с отставанием. Сейчас проект корректируют и ждут заключения госэкспертизы. Глава республики поручил ускорить процесс и заявил, в следующем году планируют начать масштабное обновление. Мы думали, тут за 200 миллионов все сделаем, а тут речь идет о 500 миллиарда. Но, с другой стороны, я всегда так сторонник. Раз уж заходим один раз, лучше мы вправо немножко перенесем, но найдем деньги и сделаем все. И фасады, и внутри. Поэтому здесь мне уже неоднократно говорили про Агидель. Значит, жители в следующем году начнем строить. А вот на этом объекте работы идут полным ходом. В прошлом году на средства республиканского бюджета в Центральной библиотеке отремонтировали кровлю, заменили окна и двери. В этом году на капремонт фасада, холла и актового зала выделили чуть больше 25 миллионов рублей по нацпроекту «Семья». Около 14 тысяч населения, это от рождения до 100 лет. Вот у нас и долгожители такие есть. Поэтому мы любыми путями стараемся сюда привлечь население, читателей, пользователей, посетителей. В общем, работаем, даже когда идет ремонт. В Краснокамском районе началось строительство магистрального водовода насосная Уразаева-Кереметова. Его протяженность почти 44 километра. Старая единственная ветка была построена еще в 90-х. В случае аварии это почти всегда перебои. Зашли со средствами федерального проекта «Инфраструктура для жизни». Завершить планируют в следующем году. Мы порядка 31 объект такой ведем. Это вот просто уж я заехал по пути посмотреть, тут еще немножко работы есть. Поэтому работа ведется, но Краснокам, кстати, 35 деревень получает воду, это же хорошо. Встретился Ради Хабиров и с активом институтов гражданского общества Агидели. Глава республики обсудил с общественниками, депутатами, волонтерами и ветеранами СВО вопросы развития города. Он подчеркнул, Агидель ухоженный и зеленый, но ему нужны новые точки роста. А самое главное в это непростое время – сохранять мир и согласие между собой. Булат, запиши. Спасибо. Будьте здоровы. Приезжайте, ладно? Буду приезжать. Когда баню откроют, на открытие приезжайте. Динара Таймасханова, Артур Ханов, Родион Матвеев, Иван Шабрин. Итоги недели. Благовещенск накануне отметил 270-летие со дня основания. В торжестве по случаю юбилея принял участие и глава республики. Ради Хабиров посетил недавно открывшуюся детскую поликлинику, осмотрел здание старейшей в городе гимназии, а также пообщался с местными жителями. Обо всем по порядку в репортаже Анны Морозовой. Молодец! Хороший мальчик. Регулярные медосмотры – залог здоровья, тем более, если речь идет о малышах. Об этом, как никто другой, знает Майя Перлова. У женщины 3 детей, а потому открытие новой поликлиники в родном Благовещенске стало для нее настоящим подарком. Поликлиника новая очень хорошая, нам нравится, комфортно, удобно здесь. И намного стало приятнее ходить в эту новую поликлинику. Врачи замечательные, отзывчивые. И хорошо лечат наших детишек. Поликлинику построили в рамках национального проекта «Продолжительная и активная жизнь». Свои двери для маленьких пациентов медучреждение распахнуло в январе этого года. Здесь предусмотрены кабинеты врачей-педиатров, офтальмолога, психиатра, невролога, кардиолога, а также других специалистов. Физиотерапевтический блок включает зал лечебной физкультуры, кабинеты массажа, электро- и светолечения. В диагностическом разместились кабинеты ЭКГ, ЭЭГ и УЗИ. Также имеется дневной стационар на 8 коек. Мы очень рады, что у нас появилась новая, светлая, красивая, просторная детская поликлиника. Это нам помогло разобщить потоки взрослого и детского населения, что, естественно, улучшило доступность медицинской помощи и удовлетворенность нашего населения. Детскую поликлинику в рамках рабочей поездки посетил глава Башкортостана. Ради Хабиров отметил, что в республике предстоит построить еще не одно медучреждение. Сейчас строим поликлинику в Иглино. В следующем году начнем строить поликлинику в Стерлитамаке. Ну и, надеюсь, еще мы какие-то деньги выбьем. И, соответственно, есть еще где строить в районах. А это уже старейшая в городе гимназия. За последние 2 года в образовательном учреждении обновили окна и фасад. Этому зданию 57 лет. На сегодняшний день обучаются 587 учащихся, работают 30 педагогов. Нам необходимо сделать капитальный ремонт нашего пищеблока в столовой, обязательно отремонтировать спортивный зал, где занимаются наши учащиеся, привести в порядок санузлы. Ради Хабиров ознакомился с работой гимназии, узнал о достижениях учащихся, а также отметил, что вопрос с капитальным ремонтом образовательного учреждения необходимо решать. Я хочу с министром просвещения увидеться
Там ряд вопросов возникли, которые мне надо решать. Вот эту школу включим, я думаю, мы найдем там решение какое-то. В следующем году гимназия отметит 120-летие, а вот Благовещенск уже празднует юбилей – 270 лет. Благовещенск встречает свое 270-летие, свой юбилей с значительными результатами. Город динамично развивается малый бизнес, строятся новые поликлиники, школы. Поэтому все это, конечно, безусловно, вселяет оптимизм. И желаем, чтобы через 30 лет мы спраздновали 300-летие Благовещенска под мирным небом. Примечательно, что история города началась со строительства медиплавильного завода на реке Потеха. Основателем предприятия стал купец и горнозаводчик Матвей Семенович Мясников. Именно завод определил первоначальную планировку будущего населенного пункта. Рядом с производственными корпусами построили плотину, появился пруд, начали возводить жилые кварталы и общественные здания. К слову, долгое время поселение так и называлось – Благовещенский завод или просто Благзавод. Первая выплавка меди состоялась 9 августа 1757 года. В 1964-м завод переименовали в Благовещенский арматурный. Сегодня предприятие продолжает работу и является одним из старейших в России. Кроме того, это один из ключевых объектов промышленного туризма. Мы показываем организациям, там с Росреестра приезжали, там с больницы приезжают, со школ приезжают, с институтов приезжают. То есть я сам был удивлен, что на самом деле такое будет интерес по изучению и истории, и производства, и контроля качества всех этапов. Вот, поэтому это направление у нас проходит около несколько тысяч людей за год. В честь юбилея в Благовещенске состоялась выставка крупных промышленных предприятий. Передовикам труда вручили государственные награды. Важной составляющей праздника стала и патриотическая часть. На площади развернулась выставка «Я горжусь своим папой», а местные волонтеры организовали мастер-классы для взрослых и детей. С начала СВО неравнодушные жители Благовещенска отправили на передовую тысячи маскировочных сетей и костюмов. Ходят каждый день, как на работу, иногда в несколько смен. Кто-то приходит с утра, например, до обеда, кто-то с обеда на часа 2-3 и до вечера. Сформирована уже логистика через гуманитарные конвои, через людей-волонтеров, то есть через другие сообщества, которые помогают и прокладывают нам путь до наших бойцов. Ради Хабиров встретился с активистами и ветеранами СВО. Он поблагодарил их за личный вклад в победу. Также принял участие в акции «Напиши письмо солдату». Глава республики пообщался с местными жителями и отметил позитивные перемены, что произошли в городе за последние годы. 18-19, не очень ладно здесь дела шли, многих объектов. Вот мы поликлинику построили, ФОК построили, садик строим, порядок привели, территория. Вот этого всего не было. Вот потихонечку люди... Здравствуйте, праздником! Вот. Поэтому и у людей настроение, мне кажется. Тут ТСР у нас один из самых эффективных ТСРов, поэтому рабочие места есть. Так что я очень рад, что мы, город выиграл в 3-й раз уже, конкурс малых городов. Вот они хотят пляж здесь сделать, люди очень просят. Поэтому, скажем так, дела идут. На то, как преобразился Благовещенск, обратили внимание и сами горожане. Город расширяется, растет, все становится лучше, улицы и дома. Недавно пруд благоустроили, вокруг пруда вот здесь. Здесь вот все прекрасно стало, в парке хорошо, красиво стало. Процветающий у нас город. У нас возвращается молодежь, очень много. У нас развиваются кружки, ремонтируются школы, больницы. Нам очень нравится здесь. Настоящим подарком к празднику, особенно для молодежи, стал новый скейт-парк. Здесь любители экстремального спорта смогут оттачивать мастерство и с пользой проводить время в родном городе. Анна Морозова и Роберт Давлетбердин. Итоги недели. Благовещенск. Подготовка к выборам вступила в активную фазу. Напомним, голосование продлится 3 дня – 18, 19 и 20 сентября этого года. В Башкортостане пройдут выборы депутатов Государственной Думы и представительных органов местного самоуправления. На неделе в республике, как и по всей стране, члены участковых избирательных комиссий начали подомовый обход, а для кандидатов стартовала агитационная кампания.
Для этого в Уфе была организована процедура жеребьевки по распределению эфирного времени и печатных площадей в СМИ для проведения предвыборной агитации. Уже в понедельник, 24 августа, на нашем телеканале начнутся предвыборные дебаты. О предстоящем политическом событии в материале нашего корреспондента. Их можно узнать по фирменной бейсболке и сумке. В руках информационные материалы с логотипом выборов. Члены участковых избирательных комиссий начали подомовой обход по всей республике, в том числе и в Хайбулинском районе. Мы обходим всех жителей нашего участка, уточняем данные, кто может как голосовать, и раздаем информационные листки. Более 17 тысяч представителей УИКов задействованы в этом процессе. С 20 августа и по 6 сентября обходчики придут в каждый дом, чтобы доступно рассказать о предстоящих выборах депутатов Госдумы и местных органов власти, времени работы участков и способах голосования. Удобно и никак не критично. Наоборот, это интересно, что люди действительно приглашают прийти в свое волеизъявление, сделать, действительно проголосовать за партию, за кандидатов, которые близки. Потому что иногда в суматохе какой-то ежедневной действительно понимаю, что везде вроде как есть информация, но тем не менее может что-то забыться. У меня 3 детей, 2 из них маленькие. И пришли, предложили воспользоваться услугой проголосовать на дому. Скорее всего, воспользуюсь. А чтобы знать, за кого проголосовать, стартовала и агитационная кампания, в преддверии которой в Уфе прошла процедура жеребьевки по распределению эфирного времени и печатных площадей в СМИ. В ней приняли участие кандидаты и представители политических партий, участвующие в предстоящих выборах. И этот этап официально подвел итоги фазы регистрации. В соответствии с законодательством кандидатам и политическим партиям, которые участвуют в избирательных кампаниях по выборам депутатов Государственной Думы, представляются достаточно широкие гарантии для того, чтобы они могли провести свою агитационную работу в средствах массовой информации. А она нужна избирателям, чтобы ориентироваться среди кандидатов в Госдуму. К примеру, партия пенсионеров никогда не была представлена в Нижней палате парламента страны. Задача партии пенсионеров – стать парламентской, чтобы наш голос был услышан. Мы представляем интересы настоящих и будущих пенсионеров. Наш лозунг – нормальная жизнь для всех поколений. Я как врач работаю над тем, чтобы все люди дожили до пенсии. А как региональный лидер партии буду работать над тем, чтобы пенсии наши были достойные. Депутат Госдумы Иван Сухарев посетил несколько районов Башкортостана. Главной целью поездки стало общение с жителями, проверка местных предприятий и презентация передвижной выставки, посвященной основателю партии ЛДПР Владимиру Жириновскому. Экспозиция уже побывала в Архангельском, Кармаскалинском, Альшевском, Чешминском и Мейкинском районах. Во время поездок Сухарев оценивал работу реального сектора экономики. Например, в Мейкинском районе он посетил местную рыбную компанию, а в Альшевском обсудил с аграриями ситуацию в сельском хозяйстве. Сейчас мы посетили здесь, в Раевском поселке Раевский, посетили КФХ Ахунов. Здесь производят кумыс, прекрасный напиток лечебный, которым гордится наш Башкортостан. Нигде такого нет. Чехов, Толстой, наш великий писатель, которые здесь лечились, называлось это «Съездить к башкирам на кумыс». Представители регионального отделения партии КПРФ организовали мероприятие в честь 70-летия со дня образования Российского союза ветеранов войн. История организации началась в 1956 году. Мероприятие прошло на борту теплохода, где собрались ветераны труда, дети войны и участники боевых действий. Такие встречи, по их мнению, помогают сохранять преемственность поколений. Обсудили также меры поддержки тех, кто прошел тяжелые испытания и внес весомый вклад в возрождение страны. Хабиров Ради Фаризович очень хорошо относится к нам, к нашей организации. Он уважает и понимает вклад детей войны в великую победу. Это очень приятно. На неделе план развития утвердили на съезде «Единой России». Программа получила название «Народный». В основе более 3,5 миллионов предложений, собранных от жителей. Именно их интересы – ключевое, на что должны ориентироваться политики в своей работе, отметил президент. Кто сможет надежно защитить интересы страны и людей, вести за собой, быть лидером, убежден. Только та политическая сила, которая всегда со своим народом и вместе с людьми прошла через самые сложные испытания, доказала свою самостоятельность, состоятельность реальными делами доказала. Долг партии, долг Единой России – сделать все для победы.
Участники СВО – новая элита страны, как не раз отмечали власти. Один из представителей такой элиты в составе башкирской делегации, герой России Денис Чернавин, помогал формировать тезисы новой программы. Хочу отдельным пунктом назвать это меры по поддержке членов семей, участников специальной военной операции. Надо понимать, что это очень серьезный стресс для семьи. Есть моменты помощи ребятам образовательные, в том числе различные и финансовые льготы, и экономические, для тех, кто хочет заняться своим делом, открыть свой бизнес. Обновленная народная программа нацелена на дальнейшее повышение качества жизни людей, укрепление суверенитета страны и создание комфортной среды в каждом населенном пункте. Основные направления – демография, кадры, технический суверенитет, искусственный интеллект, культура и традиционные ценности. В формирование программы жителями республики внесено более 62 тысяч предложений. Они касаются разных разделов программы. Это и образование, здравоохранение. Ну и, конечно же, важный раздел для нас – это помощь участникам СВО, а также их семьям. О чем сказал президент в своем выступлении, о чем обозначил председатель партии Дмитрий Анатольевич Медведев. К сентябрьским выборам в Башкортостане подготовили более 13 тысяч общественных наблюдателей. Следить за голосованием будут представители разных профессий и категорий. Учителя, врачи и пенсионеры. Главная задача наблюдателей на выборах – обеспечить прозрачность, открытость и честность всего процесса. Артур Шамсудинов и Роза Хабибуллина. Итоги недели. Отражение нападения хана Аблая на Уфу в 17 веке, бронетехника времен Первой и Второй мировых войн, а также оружие эпохи Великой Отечественной. Именно это увидели зрители фестиваля «Бирская старина», который собрал исторических реконструкторов со всей России. Мероприятие посетил и глава Башкортостана. Гости могли познакомиться с бытом воинов-стрельцов, мирных жителей разных эпох, а также увидеть ремесленные изделия. Обо всем по порядку расскажет Даниэль Байков. Артиллерийские дуэли, свист стрел и схватки на мечах. В такую атмосферу реконструкторы погрузили зрителей и воссоздали бои между стрельцами и их башкирскими союзниками против воинов сибирского хана Аблая в середине 17 века. Свое мастерство стрельбы из лука демонстрировал и заслуженный артист республики Роберт Хамидуллин. Вот эти все дела, которые на мне, делаю сам своими руками. Здесь я уже участвую третий раз. Сам реконструктор, то есть передавать детям, чтобы они знали. Масштабное сражение воссоздали бирские реконструкторы военной истории. Увлекаются также молодые люди. Школьники, студенты самостоятельно производят снаряжение и ружья. Образ наемника европейского, в частности испанского. Конечно, не заточенное, но, как можете увидеть, вот оно полновесное, красивое. Примерно такое вы можете увидеть в музеях. Самое главное вооружение стрельца – это мушкет. Это дульнозарядный. Из холодного оружия у меня здесь простая, достаточно грубая такая солдатская шпага. Фестиваль посетил и глава Башкортостана Ради Хабиров говорил о необходимости помогать военно-историческим клубам. Он поддержал вопрос о создании инфраструктуры, проведении электричества и обустройства дороги. Бирская старина привлекает предпринимателей из сферы креативных индустрий. Это в первую очередь ремесленники. С Уфы приезжают. Вот я сам с Уфы сейчас ехал, такой вереница машин идет. Вот. Приезжают из других регионов. Даже, говорят, иностранцы приезжали. Вот. Мы сейчас что подумали? Ну, во-первых, вот подобных клубов у нас он не один, у нас несколько. Вот в Туймазах я пообщался с ребятами, есть в Уфимском районе, вот бирские есть. Я уверен, в других клубах тоже есть такие военно-патриотические клубы, такие, которые конструкцией занимаются. И мы подумаем, как вот с ними тоже хочу повстречаться, чем помочь. Вот сюда мы договорились с главой, что здесь вот они и дорогу просят, сюда электричество подтянуть. Ну, то есть заякорить это место. В соседнем лагере любой желающий мог пострелять из пистолетов, автоматов и даже пулеметов времен Великой Отечественной войны. Там же можно было встретить и редкие экземпляры бронетехники, которым больше 100 лет. А это бронеавтомобиль времен Первой мировой войны. Американскую версию машины доработал офицер российской армии Поплавко, чтобы пробивать заграждение на фронте. И он может вмещать до 6 человек. Расскажите в целом, как вы ее дорабатывали и когда вы ее нашли, и в целом откуда вы
Мы представляем клуб «Искатель», город Новоуральск, Свердловская область. Подлинных не сохранилось ни одной машины. Мы по чертежам, по описаниям, по фотографиям решили сконструировать, воссоздать этот автомобиль. То есть это один автомобиль в России остался? Да. На данный момент это единственный автомобиль. Участниками события стали реконструкторы со всей страны. Воссоздают сражения Великой Отечественной с целью сохранения памяти о подвиге красноармейцев. Здесь вообще на самом деле каждый участник реконструкции – это кладезь знаний и интересных вещей. То есть зрители подходят, скажем, находят общение. То есть у нас есть и музыканты здесь, и ремесленники. За 2 дня бирскую старину посетили около 10 тысяч человек. В будущем намерены по программам «Башкирское долголетие» и школьный туризм привлекать еще больше гостей. Увлеченные такие люди, действительно, что они все работу свою что-то оставляют, приезжают. Здорово с ними пообщаться. Прям детям интересно, потому что оружие все-таки, мальчишки, им хочется потрогать, пострелять. Интересно очень. Каждый год сюда приезжаем, каждый год что-то новое, обычно фестиваль больше становится. Изначально фестиваль задумывался энтузиастами для узкого круга лиц. Со временем он стал визитной карточкой города. Со следующего года его включат в календарь событийного туризма региона. И на карте республики появится новая точка притяжения для путешественников со всей России. Даниль Байков, Роберт Давлетбердин, Ильдар Давлетов. Итоги недели. Сразу 5 территорий Башкирии получат федеральное финансирование. Стерлитамак, Туймазы, Благовещенск, Янаул и Салаватский район стали победителями всероссийского конкурса лучших проектов создания комфортной городской среды, который проводится в рамках нацпроекта «Инфраструктура для жизни». Это значит, что в следующие 2 года обновятся набережные, площади и общественные пространства. Как изменится облик городов республики, знает Эмиль Басариев. Республика Башкортостан. Победителями стали 5 проектов. Громкая победа. Огромная делегация Башкортостана занимает чуть ли не всю сцену. Представители республики не скрывают радости. Их проекты признали лучшими на всероссийском уровне. И скоро жители всего региона увидят результаты. Вы видите памятник, посвященный нашим землякам, железнодорожникам, внесшим вклад в победу в Великой Отечественной войне. Экскурсии для туристов по Янаулу в скором времени придется удлинять. Город в следующем году реализует свой победный проект «Другая сторона Янаула» у Северного пруда. Он превратит заброшенную промышленную зону у водоема в современное общественное пространство. Будет обустроена набережная со смотровой площадкой и пирсом. Появятся зоны отдыха, игровые площадки и спортивный кластер. Выгодным отличием от южной части является то, что здесь развитая спортивная зона, здесь будет большой роллер-дром и баскетбольная площадка. Она будет совмещаться с детской площадкой, где будет скалодром, качели и прочие детские развлечения. Победа в этом конкурсе обеспечит нам полностью замкнуть вот эти 2 кольца, северное и южное кольцо именно общественных территорий, в единую такую бесконечную 8. И вокруг именно этих колец у нас сосредоточены основные объекты образования, социальной сферы, парки, скверы, школы. К слову, тенденции позитивных изменений видят и простые горожане. Наш Янаул в последнее время очень изменился. Появляются новые общественные пространства, красивые, современные. Очень приятно, что такая работа продолжается. И здорово, что в следующем году начнет преобразовываться и северная часть нашего города. Улица 70 лет октября в Туймазах тоже преобразится. Появятся смотровые площадки и арт-объекты, отражающие культурное и историческое наследие города. Будет создан единый велопешеходный маршрут, объединяющий рекреационные пространства в одно. Проект получил название «Первая улица Туймазов». Детали обсуждали с горожанами. Следом, как правило, идет при благоустройстве общественной территории повышается деловая активность. Мы в рамках этого проекта, есть такой термин синхронизация, мы подаем заявки на как раз асфальтирование вот этой дорожной части улицы 70 лет октября. Для Благовещенска это уже 3-я победа в конкурсе. В прошлом году успешно реализован проект «Воскресенские ряды», а в этом в число лучших инициатив вошел Благовещенск «Культура воды». Зона
с амфитеатром и сценой, детские игровые площадки, пляж, смотровая башня и зона сенсорной разгрузки. Уже скоро это станет реальностью. Для нас это серьезная возможность с точки зрения благоустройства. И теперь основная задача – это качественно реализовать все, что предусмотрено проектом. Ну а эта победа является отличным, хорошим подарком для Благовещенска и его юбилея 270 лет. Заявка Салаватского района в своей подгруппе заняла уверенное первое место. Центральная площадь села Малаяс, память земли и узор времени, станет соединением многовековых традиций и современных конструктивных решений. Сцена, амфитеатр, перголы будут отсылать к силуэту юрты и башкирским орнаментам, а еще смонтируют новое освещение. Стоимость проекта более 126 миллионов рублей, который будет реализован с привлечением средств федерального, республиканского и местного бюджета, а также внебюджетных источников. Я верю, что наша площадь станет настоящим украшением района. Проект из Стерлитамака «Набережная Заашкадарья» станет логическим продолжением проекта «Соляная пристань», реализованного в 2023 году. Два берега реки станут одним пространством. Что будет у нас на улице Пугачева? Там будет у нас обзорная площадка, там у нас будет спортивная площадка, зона отдыха. На все эти проекты Башкортостан получит около полумиллиарда рублей. Республика вложит в их реализацию и свои средства. Важной частью бюджетов проектов это софинансирование внебюджетное, то есть когда бизнес поддерживает эти проекты. Для нас тоже это очень важно, чтобы проекты отвечали экономическим реалиям и чтобы местный бизнес был заинтересован в нем. Сейчас муниципалитеты приступили к разработке рабочей документации, а в следующем году начнутся работы на самих площадках. К слову, Башкортостан в числе лидеров всероссийского конкурса лучших проектов создания комфортной городской среды за все время существования. Благодаря федеральной поддержке реализован 31 проект, еще 8 в стадии реализации. Таким образом, республика идет строго вперед по пути благоустройства и комфорта для всех. Эмиль Басареев. Итоги недели. На неделе на оперативном совещании в правительстве республики говорили о грандиозном спортивном успехе. Гимнастка из Стерлитамака Полина Дмитриева завоевала 5 медалей на первенстве Европы в Хорватии. 4 раза она поднималась на верхнюю ступень пьедестала в упражнениях на брусьях, бревне, вольных и в командном многоборье. В личном многоборье гимнастка стала второй. Несмотря на все трудности, местная федерация долго не допускала россиянок на старт. Выступление все же состоялось. Историю чемпионки расскажем в следующем сюжете. Эту юную гимнастку почти не видно за букетами от друзей и поклонников. Однако хрупкой она кажется только на первый взгляд. Полина Дмитриева с триумфом вернулась в Уфу после того, как завоевала 5 медалей на первенстве Европы. Спортсменка признается, сама она осознала это только в момент встречи. Упражнение на бревне – ее коронная дисциплина. Выполнила блестяще. Судьям ничего не оставалось, как поставить 13,9. Такие баллы заработать может не каждый взрослый, а здесь блистает юниорка. Мало кто знает, 14-летняя Полина Дмитриева выступала с травмой. Перед выездом в Хорватию повредила мизинец на ноге. Пришлось немного снизить трудность в отдельных видах, а так гимнастка могла бы завоевать все первые места. Я шла прям тютелька в тютельку, и я сама не ожидала то, что я буду на пьедестале и 4-кратной чемпионкой. Трудностей на пути к этим историческим наградам как для российского, так и для башкирского спорта хватало. Гимнасткам пытались перейти дорогу, чтобы не допустить лидеров. Но все же справедливость восторжествовала. Да, были трудности с визами. Мы очень переживали, что наших гимнастов не допустят. Но, тем не менее, все разрешилось в хорошую пользу. Полина молодец, она боец. Дальнейших ей успехов. Спортшкола Олимпийского резерва в Стерлитамаке. Уже 75 лет отсюда выходят чемпионы и призеры российских и международных соревнований. В отделении гимнастики тренируются 350 воспитанников. Здесь начался и спортивный путь Полины, которая пришла сюда в 4 года. Сестра позвонила, моя троюродная Юлечка, и сказала: мы, говорит, сегодня первый день идем на гимнастику. У нас в семье никто не занимался гимнастикой. И думаю, дай-ка тоже попробуем. Она звала нас, и вот пришли мы первый раз. Нас встретила тренер Кайгулова.
Мы сразу переоделись и ее на брусья подтягивать попробовали и ноги, чтобы она поднимала. Ну, все нормально. Сказала, приходите завтра, понедельник, среда и пятница. Вот с тех пор и по сей день занимается. Для меня самый страшный снаряд – это брусья. Дальше все остальное как бы уже как по накатанной. И мы как раз начинали с брусьев, самого сложного снаряда. Когда его прошли всей командой хорошо, уже дальше было все понятно, что мы будем первые. Смотрели, с удовольствием наблюдали. У Полины Дмитриевой уже есть опыт выступлений на международном уровне. На первенстве России стала абсолютной чемпионкой. Дмитриева выиграла многоборье и завоевала 4 золотые медали на всех 4 снарядах. Ее победы сейчас вдохновляют всю спортивную общественность. Мне нравится заниматься гимнастикой, потому что это очень разнообразный вид спорта. Здесь очень много разных снарядов, и, в принципе, это закаляет тело и здоровье. Смотрела выступление Полины, она очень красиво все повторяет, все упражнения, вот это все очень красиво. Очень нравится, как она выступает. Сама по себе девочка очень такая маленькая, красивенькая, аккуратненькая. Вот. А успехов я бы хотела добиться мастера спорта, выступать вместе с ней. Вот. Я уже с ней выступала вместе в команде, она очень крутая девочка. Я стремлюсь, конечно, к тому, что как она делает, но мне кажется, что это будет очень долго, но я стремлюсь. График у Полины Дмитриевой чемпионский. Теперь она готовится подтвердить лидерство на домашнем первенстве России, чтобы уже этой осенью попасть на юношеские Олимпийские игры. Все это уверенные шаги к осуществлению главной мечты – выступлению на Олимпиаде 2028 года. Полина Затолокина, Юлия Паршина, Владислав Минязев. Итоги недели. У меня на этом все. Спасибо за внимание. Оставайтесь в курсе новостей вместе с телеканалом ВСТ. До свидания.